Это про цены скоро. Да, Дима, будет, плав... будет буде оно так, Дима, Хорошо, да, женщина засмеялась от моей шутки. Ну да. Дим, мы еще они на 500 рублей ничего не купили, ты заметил? Да, да. Что Я будет купила. завтра? Мы вообще не сможем жить. чтобы молочную сдавали, а эта что молоко у нас заказывает пришла это пиздец а чтобы молочную сдавали, мы вообще ничего не купили так ну, подними вверх. Так. В... Вот так? Вверх и на себя. О, хорошо. Ай все, пройди. раз. Это Привет! у нас двигается, да, Дима? Ну да, полыбухает вверх и постоянно у нас ходит место. Eu vou para casa de novo Esqueci as taquinhas do aqui colo Eu vou para Да, thank you У нас на ВОГ 1309 бонусов. И что это? Гривень. Сколько? Гривень? Да, мы можем дважды заправиться. Бесплатно? Бесплатно. Ну, давай заправимся, чтобы не пропали. Они никуда не исчезнут. Да сильно не пропали. Что ты маленький такой взял? Капец, у нас 1000 гривен нет в Капец. Нет, мы постоянно заправляемся. Бонусы на И вот у нас 1309 гривен. Вона бачит, что мы не пользуемся ими. И решила нам напомнить. а я вообще забылся за эти бонусы. Я постоянно ввожу номер. Ну, типа на бонусы. Постоянно ввожу. Кажу, что это... Та і забувся про це. То на той Жигулі, так, да, це живуть, так, да, звісно. Поняли люди, їдьте на борг і заправляйте мустанг і будете получать бонуси. А То за ці сенс? бонуси потім можете купляти Бонус. Конечно. давай, дружить, окей, я не против. 왔다 끝나겠어 Годность, годность. И Дима, у нас 1300 1329, годность. 1329, 1329. Дима два раза можем заправиться, заправиться а на следующий раз, как законовщик затобрался. А, да, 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 и так прекрасно, понял? Хочешь? Будет, да. Добрый туди, мы уже едем домой. Скоро будет. Да, давай. Чё? Ну да. Это прям прекрасно. Ну Надо. Это прям супер назад в будущее. Ну да, на Жигулях как раз. Назад в прошлое, хибас. А не в будущее. Хотя я вам скажу, Жигуль лучше и на марке. Сотый раз утверждаюсь, езжу каждый день, бачу много иномарочных лохов, лучше иномарка, чем будь дебилом на... Это Жигуль, чем будь дебилом на иномарке. Вот что я вам скажу. Є прям ціле заболівання, називається іномарочний. Це коли купит машину і їде на її 2 км в час, бо не дай Бог там щось відпаде. Це ж прийдеться брати ще один кредит, то що один кредит на машину, а другий кредит треба брати на ремонт. І сиди, як у кредитах. І сиди, як в кредитах, зато ти на іномарці їдеш. Связывается и намарочный лов. Больше не чувствую. Ты мне не в отцок. Больше не чувствую. Ты мне не в отцок. не могу в воде заправляться там вот когда-то были на Юпиджике есть, там Тоже воду просто, да. да там какие-то меньше да там сто раз заправился и тебе два литра в подарок а потом я <laughs> <laughs> сразу в жизни. что мы можем два раза заправиться и за те гроши, что на соляре купили канистру. Ну да. Чуть сэкономить, да. И буст, и будет на соляру. Больше я не чувствую. Ты мне не в отцов. В отцов. Почувствуй. Ботька не чувствую. Ты мне не вацо. Что а не значило.

Не чувствую, не больше не чувствую, ты меня не отцвел, больше не чувствую, ты меня не отцвел. Все, люди, дальше Нема связи, то всем пока приходите в следующие трансляции